Я несколько дней назад уже излагал свою позицию, кратко повторю. Ну, во-первых, проведение хоть каких референдумов под дулами автоматов, я понимаю, думаю, что вы понимаете, насколько легитимными будут его результаты. Другое, проведение референдума, способ, не предусмотренный законом, это тоже нелегитимно. В то же время, если будет такое, скажем, понимание всеми живущими в Крыму, что без референдума не обойтись, необходимо сесть обсудить э, и обеспечить его правовое обеспечение и во-вторых если нам э, представляется что через референдум мы сможем объединить устремление всего крымского сообщества я думаю что этот референдум должен проходить в один день но раздельно как минимум в трех сообществах крымско-татарском русском и украинском ответ на один вопрос, если совпадет во всех трех этнических социумах, значит это будет выбор всего сообщества Крымского. Если ответы не совпадут, это будет выбор одной или нескольких частей Крымского сообщества. И таким образом объединение воли крымчан не будет достигнуто.